Недавно в городе Ихвин-Алиле-3 открылся новый салон-магазин печей и каминов. Мы можем открыто сказать, что такого широкого ассортимента товаров нет во всей Эстонии. Мы предлагаем более 1000 наименований. В нашем магазине вы можете получить помощь профессионалов и заручиться грамотным советом специалиста. Приятно удивят вас конкурентоспособные цены на товары высокого качества, а также гарантия на них от 2 до 7 лет. Печь для любого дома – одна из доминирующих позиций в интерьере. Вокруг печи для дома, домашнего очага, по вечерам собираются члены всей семьи. И вплоть до недавнего времени сооружение печи для дома представляло собой трудоемкий процесс, сравнимый по сложности и масштабам работ с ремонтом всего помещения. Однако в наши дни оформить домашний очаг можно значительно проще и быстрее, приобретя готовую конструкцию. Если у вас индивидуальный проект печи и вас интересуют комплектующие, а именно духовки, дымоходы, сердцевины, все это вы можете приобрести в нашем салоне. Надежность и аккуратный вид печи придаст стальной футляр. Если печи для бани, спросите вы, конечно же, ни для кого не секрет, что посещение бани благотворно сказывается на работе всего организма. А для достойной бани нужна качественная печь. Опытные специалисты помогут выбрать вам наиболее подходящую печь для бани, исходя из ваших пожеланий. Салон-магазин Камини и Аплит предлагает также плиты для центрального отопления. Благодаря такому дизайну вы можете одновременно готовить ужин и отопить дом около 200 квадратных метров. Камин. Камин – это шикарное произведение искусства для дома и неподражаемое удовольствие для семьи. Просто символ спокойствия и уравновешенности. Вы еще не построили такое чудо у себя в доме? Приходите, мы поможем вам в этом. Ознакомьтесь с выбором. Вы можете без особого труда найти для себя камины на любой вкус и бюджет, комплектующие для установки камина, дымоходы, чугунные сердцевины производства Норвегии. Если вы не владеете навыками и знаниями проектировщика или печника, можете приобрести готовые комплекты, которые собираются как детский конструктор Лего. Вы живете в квартире и думаете, что камин – прерогатива частных домов? Напрасно. Абсолютно новые эксклюзивные камины без вытяжки, без строительных работ, без дыма и копоти. Это биокамины. Достаточно освободить его от упаковки, установить в понравившееся место или повесить на стену, и можно наслаждаться созерцанием настоящего живого огня. Экологически безопасный, эстетически привлекательный, эффективный и экономичный, такой камин долгие годы будет радовать вас, вашу семью и гостей, являясь предметом гордости и украшением вашего интерьера. Биокамин создаст неповторимый уют в доме, офисе, кафе или ресторане. Биокамин работает на экологически чистом биотопливе, являющемся возобновляемым источником энергии и не образующим вредных соединений, дыма, копоти или искр. Возможно выполнить биокамин и по размерам заказчика. Биокамин – это отличная идея для подарка приближающимся праздникам Рождества и Нового года. Стоимость биокаминов начинается от 60 евро. Салон-магазин Камини и Аплит делает подарки всем, купившим биокамин. У нас всегда широкий выбор дополнительного оборудования и аксессуаров для монтажа отопительной системы вашего дома или сауны. Закаленное стекло, выполненное по размеру, защитит ваше напольное покрытие и зону огня. Мы работаем для вас, воплощая в жизнь ваши самые смелые идеи и предлагая нестандартные решения.